Через неделю, 19 апреля, Международный суд ООН объявит решение по иску Украина против России. Слушание этого дела происходило с 6 по 9 марта, во время которого украинская сторона представила факты нарушений России международных конвенций. А именно, расовая дискриминация на территории Крыма, запрет Меджлиса, поставки оружия на временно оккупированных территориях, финансирование террористических групп и крушение малазийского Боинга. Своим иском Украина требует от Международного суда применить временные меры в отношении России. Украинские специалисты по международному праву объясняют, насколько важно это решение для Украины. Довести факт неправомірності дій Російської Федерації. Безперечно, що шансів на те, що суд визнає дії Росії проти України фактом агресії, вони мінімальні, якщо взагалі вони існують. Але тим не менше, коли нам вдасться, якщо нам вдасться і коли, дай Бог, нам вдасться вийти на позитивне рішення по цьому позову, це буде прямий шлях до того, що в Україні з'являться підстави для того, щоб вимагати покарання